Лучший твой друг и главный твой враг. Ближе, чем ты можешь представить, друг поддержит любой новый шаг. Второй же, напротив, преграды расставит. Друг всегда рядом, когда тебе худо. Руку протянет тебе, ободрит, зажжет на пути под названием чудо заново свет и надежду вселит. Враг же не дремлет и час поджидает, когда можно сломить любое начало. Все хрупкое то, что роста желает, сжигает безропотно, и этого мало. Друг не сдается, он рядом всегда. И когда кажется, что ты один, подарит тебе два новых крыла, чтоб ты летел, когда трудно идти. Оба они всегда где-то рядом, ближе, чем ты можешь представить. Враг, ты для себя, со злостью и ядом. Друг – это ты, что добром лишь одарит. Тебе выбирать, каким быть и стать. И мой совет, пока выбираешь, ты не забудь свой дневник пролистать, вспомнив, как начинал, думай, как начинаешь.